Привет! Это третий день из марафона про самооценку «Общение без разговоров». Если ты еще не подписался на этот канал, то подписывайся, либо там внизу, и жми на колокольчик, чтобы к тебе приходили уведомления о новых видео. Сегодня мы продолжим. Люди пишут мне в личку и не в личку, можешь, кстати, по ключице простукивать, свои запросы по поводу как раз-таки общения. Возникают конкретные люди перед их взором, так сказать, кто этот пингвин. У каждого возникает коммуникацию, с кем человек хотел бы проработать, или в принципе какие-то вопросы возникают. И мы идем дальше. Чтобы общаться, то есть когда мы взаимодействуем, есть два уровня, вернее, я бы просто разделил посылание друг другу сообщений самых разных, говорение каких-то слов или даже делание каких-то жестов. Это уже пятый уровень, это уже уровень, скажем так, пятой чакры коммуникация. Мы же работаем с четвертым, с уровнем сердца. И зачем мы это делаем? Дело в том, что проведем такое упражнение. Рядом появляется человек, скажем так, проблемный для тебя. Или это может быть наоборот какой-то идеальный человек, идеальный партнер, та самая девушка или тот самый мужчина, муж. И в этот момент ты впадаешь в транс. Впадаешь в транс страха, беспокойства, может быть обиды, может быть злости. Если это, например, папа, который ушел из семьи, то могут быть выработаться какие-то обиды, злости и так далее. То есть какие-то трансы. Когда человек появляется, сразу же ты впадаешь в некий транс. В эмоциональный транс, который был намотан на четвертую чакру, скажем так, на сердце. И когда человек впадает в транс, ему уже не до коммуникации. Если не осознаешь вот эти трансы, в которые ты впадаешь рядом с человеком, который появляется, и он как бы провоцирует, запускает этот транс, то уже не до коммуникации. Поэтому все проблемы, или даже скорее всего твои проблемы с коммуникацией, связаны с тем, что либо ты впадаешь в транс, в какой-то эмоциональный транс, либо этот человек впадает в какой-то эмоциональный транс при появлении тебя. Скорее всего, вы оба впадаете, каждый в свой транс. И транс – это какая-то эмоция, которая крутится внутри, и она достаточно мощная, достаточно привычная, что уже породило определенные мысли. Например, это может быть транс осуждения другого человека, и в голове накопилось очень много мыслей. Какой ты плохой, ты то, ты это, ты другое, и с мыслями работать мы не будем. То есть, вернее, мы посмотрим на мысли, чтобы осознать то, что создает эти мысли, то есть на свой транс, на свою эмоцию. И именно поэтому я и взял пингвина и спрашиваю тебя, в какой транс я впадаю, когда это, например, человек, которого я люблю. Может быть, это транс, страх потерять, это может быть какая-то обида, это может быть чувство униженности, это может быть ощущение беспомощности и нуждаемости, это может быть грусть, печаль, тоска, что-нибудь еще, то есть какие-то эмоции. И именно из этих эмоций не получается общаться. И когда ты простукиваешь эти эмоции, осознаешь эти эмоции, что я впадаю в этот транс, который мешает мне быть адекватным, мешает мне быть здесь и сейчас, мешает мне быть с этим человеком, взаимодействовать. И как бы моя энергетика, мой энергообмен вот этот на уровне сердца, он загрязнен этими трансами. Когда я это осознаю, я это вытряхиваю, каждый транс по очереди, который я осознал, то автоматически какими-то чудесными путями вдруг коммуникация налаживается, хотя я ничего не делал, ничего специально не говорил, не совершал никакие жесты, ни действия, ни поведения, ничего. Я просто освобождался от трансов, которые мешают мне, мешают тому, чтобы это все выстроилось. Более того, с помощью EFT можно даже другого человека освободить от его трансов. Но пока что поработаем как бы в общем, продолжаем скрывать. Сейчас положи руки на грудь
Сделай несколько глубоких вдохов, выдохов. Подумай сейчас о какой-то ситуации общения с кем-то, где, на твой взгляд, человек сильно впадал в некий транс. Может быть, он просто боялся и как-то это проявлял в своем поведении. Может, он испытывал осуждение и как-то проявлял это в своем поведении либо словах. То есть за вот этими сообщениями и в этом поведении было видно, в каком трансе человек находится. Либо осознай какой-то свой транс по отношению к кому-то. То есть если ты все время крутишь какие-то мысли по отношению к какому-то человеку, то за этим стоит эмоция. И очевидно, что между тобой и этим человеком есть какой-то осадочек, есть какое-то расталкивание, есть что-то все время как-то не складывается. И простукивай по ребру ладони. Хотя мне кажется страшно общаться, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя мне кажется страшно общаться, я все равно глубоко и полностью люблю и ценю себя. Хотя мне кажется страшно с кем-то общаться. Может, с кем-то, кого я люблю. Может, с кем-то из близких и родственников. Может, с мамой, папой, братьями, сестрами. Может, с бабушками, дедушками или детьми. Из-за того, что я впадаю в какие-то эмоциональные трансы. Или, может, они впадают в какие-то эмоциональные трансы. Своим появлением, своими словами. Я запускаю в них какие-то трансы. Или они своим поведением, своими словами запускают во мне какие-то эмоциональные трансы. И хотя мне кажется страшно с кем-то общаться, из-за всех этих трансов я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех, кто с этим связан. Поначалу брови все эти мои трансы. Закрой глаза, все эти эмоции, к которым я привык. Под глазом все эти эмоциональные трансы. Под носом похоже, вот что значит любить. Подбородок, все эти эмоциональные трансы. Чувствую кого-то, кто рядом со мной. Под рукой я привык, что кто-то со мной рядом в трансе. Макушка, похоже, вот что значит быть любимым. Сначала брови, быть любимым этим человеком. Глаза означает, что он впадает в какой-то транс. По глазам может транс страха меня потерять.
Под носом может быть какого-то беспокойства. Подбородок может какой-то печали и тоски. Ключица может какого-то осуждения и поучений меня. Под рукой может какой-то злости или обиды. Макушка может каких-то унижений меня. Начало брови меня любят, когда впадают в транс. Про глаза эти стандарты любви. Под глазом сейчас я их отпускаю. Под носом отпускаю из каждой клетки своего существа. Подбородок вытряхиваю из своей энергетической системы. Ключицу вытряхиваю из своего сердца. Под рукой, и что значит любить? Макушка может бояться кого-то потерять. Начало брови может грустить. Край глаза может быть злиться. Под глазом может обижаться. Под носом может впадать в нуждаемость. Подбородок может унижать. Ключица может чувствовать стыд и чувство вины. Под рукой все эти мои трансы. Макушка, все эти мои стандарты любви. Начало брови я их отпускаю. Край глаза с благодарностью отпускаю. По глазам вот как я выражал свою любовь. Под носом впадая в какие-то трансы. Подбородок я отпускаю их. Ключица, я признаю свой страх. Под рукой быть вот так любимым. Макушка, весь этот страх любви из транса. Начало брови, я принимаю этот страх. Край глаза, который мешал нашим отношениям. Под глазом и весь этот страх. Под носом, что вот как нужно мне любить. Подбородок, я его отпускаю. Ключицей вытряхиваю из своего сердца все эти стандарты любви. Одной рукой можешь простукивать по сердцу. Под рукой все эти трансы. Макушка и весь этот страх трансов. Начало брови. Я отпускаю страх трансов.
глаза, которое мешает любить по-настоящему. Под глазом, который мешает быть любимым по-настоящему. Под носом больше очищения моему сердцу. Подбородок больше освобождения моему сердцу. Ключица больше исцеления моему сердцу. Под рукой свободу от трансов моему сердцу. Макушка свободу от трансов. Начало брови всем, кто меня любит и кто рядом со мной. Глаза больше нам свободы. Под глазом больше нам очищения. Под носом больше нам божественных знаний про любовь. Подбородок больше нам освобождения. Учиться, и мы освобождаемся от любых страхов. Под рукой, чтобы любить друг друга и общаться по-настоящему. По большому пальцу больше мне свободы. По указательному больше нам свободы. По среднему больше нам знаний про настоящую любовь. По безымянному и я позволяю этому случаться. По мизинцу очищаясь от любых этих стандартов любви. По ребру ладони и я больше открываюсь любви. В теле, уме и духе. Сейчас снова. Какие сейчас у тебя вызывает эмоции этот человек? В какие трансы сейчас ты впадаешь? Насколько силен этот транс от 0 до 10? И ты можешь самостоятельно простучать его, озвучивая эмоцию и простукивая по всем точкам. Ты можешь посмотреть, кстати, на YouTube на канале с Брэдом Йейтсом «Скайп с Расселом», как Рассел работает со мной по скайпу индивидуально. И там ты увидишь, что мы, собственно, достаем эти эмоции в каждом конкретном эпизоде, остаемся сфокусированными на конкретном отдельном эпизоде, смотрим какие там эмоции, и прорабатываем эти эмоции, вытряхиваем их полностью. Это то, что улучшает отношения, и у меня, кстати, тоже отзыв уже пошел с момента, как мы начали делать эти видео, то есть это 3-е видео. Ко мне недавно пришел мой брат сюда, скажу так, то есть для большинства людей это может не звучать как какой-то результат, но я на самом деле звал его к себе вот уже целый год, и он все никак не приходил, и у него все были какие-то причины, лень, еще что-то, и он вообще никогда не был у меня дома. И тут он сам мне написал, сказал: я хочу прийти, пришел. В моем случае, то, что для меня ощущается как изменение и чудо, может быть, для тебя не ощущаться никаким изменением и чудом, но для меня это большее, очень мощное изменение. И оно, кстати, в тему к марафону. И действительно, я простучал какой-то страх любви, вот даже просто записывая эти видео. И мое восприятие энергетики и трансов моего брата полностью поменялось. И действительно я осознал, что это был просто страх, а то, что он ко мне проявлял, это была вот такая вот его любовь. В принципе, пиши свои отзывы, свои отчеты в комментариях под этими видео. Если не хочешь публично, пиши мне в личку. Пиши отчет, как поменялось твое восприятие, ушел ли страх, вскрылись ли какие-то трансы, прорабатывала ли ты
самостоятельно эти трансы и увидимся в следующем дне. Спасибо.